Ходил туда, потом там какой-то пустырь, круговой обошел и встал обратно на свои лыжи. Вон там где-то чай пил я. Тут я заметил, вот там я прошел, не видел, а здесь вот заметил. Остановился, чтобы вот по этой елке подняться туда и попробовать. Вроде достаю, но высоковато, если честно. Ну, попробуем. Еще раз говорю, здесь место, что чага высоко выходит. Не в низине, а высоко. Вот увидел. Сейчас попробую. Ну неудобно, капец. Все. Там чуть-чуть маленький. Совсем остался. Блин, повезло. Второе дерево такое вот. Пихта. Сломалась наполовину. Вершинка упала вот прям идеально. 3 гвозди нужны вот здесь. Параллельно 2 дерева. Можно лестницу что-то придумать. Ну вот. Сейчас эту бересту я уберу. Это все. А так, чага как чага. Тоже почти 2 килограмма здесь. 1,5 точно тут будет. Вот этот мусор сразу надо убрать. Вон он. Хороший. На грудинку похоже, на курицу. Вот. Прям очень похоже. Так. Это все. Труху. Сейчас уберем. Ну, не знаю, что дальше делать. Может потихоньку уже возвращаться. Может по пути где-то вот нет-нет и найдем такое место, что одно дерево может дать за сегодняшний день труд. Совсем мало тут оказалось, конечно. Я надеялся. Ну, когда надеешься, мало что получается. Так что проверили, уже как бы знаем. Вот так. Вот это уже чищенное. Если на приемке, это уже будет считаться, что это чищенная чага. Без бересты, без лишней трухи. Вот это все принимают. Вот. Мерзлая, ничего, такой вкуса я не слышу, не чувствую. Как видите, чага немножко набирается. Уже не пустые. Вот теперь, ребят, напишите в комментариях до конца фильма примерно вот сколько я чаги наберу. Давайте от 1 до 30 килограмм. Больше 30 все равно в рюкзак не влезет. А как в лотерее, угадаете или нет? В прошлый раз 23 было. Ну давайте хотя бы граммы не надо, вот скажем 23, 20, 25, 30 или же 17 или 15, 10. Скажем 10, 100, если будет. 10 это уже человек угадал. Или 17, 200
17 цифра есть, значит человек угадал. Вот, примерно вот так. Для интереса, кому интересно, вот сколько сегодня чаги я наберу. Как дойду до корыта, там взвесим примерно сколько килограмм будет. Чтобы все по-честному. Ради этого я и купил эти весы, чтобы брать с собой походы, чтобы вам показывать, сколько килограмм я набираю чаги, ну, кому интересно. Или же на какой вес килограмм я поймал щуку. Это я все буду в своих фильмах показывать. Много интересного еще нас ждет впереди. Так что смотрите дальше. Подписывайтесь, кто только вот присматривается к моему каналу. Моя тема это походы. Рыбалка, охота, походы, бытовые дела в тайге. Все фильмы касаемо природы, тайги и похода. Вот такие вот. Такой формат я снимаю на этом канале. Вот. Сейчас я одеваю лыжи и дальше идем. Еще где-то вот там на сосновый лес там начинается. Я еще схожу в ту сторону и уже будем разворачиваться. Потому что далеко уже с таким рюкзаком таскаться не хочется. Иду оттуда. Шел туда. Муравейник здоровый тут. О, короче, ребят, все. Разворачиваюсь. Во-первых, тут ничего нету. Во-вторых, там сосновый лес. А я пойду, вот я пришел оттуда, вон, параллельно пойду. Здесь такой косогор будет. Сосновый лес справа, а я по косогору пойду в сторону саней. Вот так идешь, там ельник, береза появляется, вон береза. И каждый раз ты надеешься. Вот еще 30 метров пройду, еще 50 метров пройду. Но не надо никогда забывать о том, что у тебя каждым шагом силы все меньше и меньше, во-первых, становится. И надо рассчитать обратный путь, чтобы ты успел обратно в целости и сохранности дойти до дома. Ну, скажем, здесь 3 километра у меня. Но в другие походы, скажем, вот в одну сторону 10 и обратно еще 10. 20 километров, это надо все рассчитать. Ну, нету тут. Вот я здесь шел, вот, после того, как я с дерева выбил одну, вот еще одну находку такую нашел. Представляете, с кулачок. Все, пусто. Берез много, чаги нет вообще совсем. С чем это связано, просто представления не имею. В интернете тоже про сбор чаги я смотрю, и человек собирает до тонны, 500 килограмм, тонну и 1,5 тонны. Вроде тайга такая же. Но вот где-то местами чаги много. Но в наших лесах я смотрю чаги. Скажу вам, за целый день один рюкзак это совсем мало. Ладно, идем. В ту сторону сейчас пойду. Уже буду возвращаться. Вышел на дорогу. Вон туда идет. Откуда я иду, вон мои следы. Как и говорил, по сосновому лесу буду идти. Но я по этой дороге не пойду. Конечно, буду придерживаться этой дороги. Хочу вон туда сходить, потому что там ельник начинается и березы. Как я думаю, все-таки эта дорога, хотя примерно 2,5 километра, если по этой дороге пойти к саням. Но она вот, где я сани оставил, где-то, наверное, все-таки проходит эта дорога там. Мне казалось, что там стена леса стоит. Может, ошибаюсь, может, это с другой стороны где-то идет. Ладно, сейчас так, поблуждаю еще. Небольшая находка. Вот до этого, ребят, я вот нашел. Ну нафиг. Тяжковато уже. Где стою. Так.
Чага зачетная. Вообще трухи практически нету. Вроде и не маленький, но шоколадная чага. Вот. Пожалуйста. Перекур небольшой. Здесь, короче, зигзагом и прошел. Он так поперечно вот, и туда сходил. И вот мои следы оттуда пришел. Обратно по этим следам выхожу, а тот вот отсюда шел, вот в эту сторону, я не увидел. А с этой стороны, смотрите, тоже небольшая, но она есть. Тоже хорошая тяга. Что? С одного ракурса ты видишь это, с другого проходишь, оставляешь. Молодая береза. Ух ты. Вот, пожалуйста. Конечно, не такой крупный, но других нет. Берем. Фух. Нет, конечно, идет из деревьев, очень неприятно. Неприятно, когда снег на тебе просто под куртку попадает на тело. Так, в ту сторону сейчас пойдем. Так. Я тяжело уже одеваю это. С этим грузом надо еще идти. Ориентир моментально теряется. Сейчас с южной стороны солнце вышло. Сейчас обратно пойду в сторону дороги. И чтобы не блуждать уже, наверное, ближе к дороге пойду. Потому что зашел я куда не надо и непонятно. Лес однотонный, хорошо, сейчас солнце если. Вот я вижу даже с левой стороны, вот на левое плечо возьму солнце и буду шуровать. Вот. Но лучше, конечно, идти уж по дороге. Шел по этому берегу, там у меня лыжня утренняя. Ох. Надо вон туда перейти, а здесь оказывается вот такой обрыв. И похоже здесь ручей идет. Интересный. Вон там местами, где вот снимал вам открытые поляны, там наверное типа старец. А основной ручей вот тот. Такие дела. Кругом такой обрыв. В общем, здесь буду переходить. Шаг влево, шаг вправо. Все, капец. Вот. Там может дальше и хорошие места, но потихоньку, помаленьку. Вот и все. Перешел. Мне интересно по одной и той же, тому же месту ходить. Я вообще от дороги прилично далеко отошел в сторону. Потому что дорога идет по сосновому лесу. И я решил вот так в ельник зайти. Но ручей хороший. Прямо отличный. Даже думаю, сюда ельцы поднимаются на лето. Прям с обрывом хороший ручей. Вот. На карте надо посмотреть потом, где я прошел, что за ручей. Фу. Да. С одной стороны
Знаешь, хочется еще найти чаги. Но вот эта ноша уже вполне достаточно, чтобы тащить на себе. Больше и не надо. Так что, если будет, будет. Если нет, так вообще легче идти. Нафиг. Там без съемки еще один верховой видел. Большую чагу, но очень высоко. Все деревья здесь. Чага высоко. 6 километров, 930 метров. В пути нормально. Нифига себе я отдалился. Сейчас, если левее пойду, я также попаду на свою лыжню. Так что мне надо брать правее. Потому что от саней я вправо. Ну, если оттуда вправо пошел, потом резко налево. Потом снова левее, потом правее. И вот здесь проходил. О, так что 2 раза в эту сторону я подходил еще. И идти, ё-моё, еще много и много. Вот это да. Следы охотников тут есть, я имею в виду. Как же, не лыжня, ничего. Видел я тропинки, зачесы. Вот, пожалуйста, здесь тоже зачес. Видел капканы. Капканы 2 штуки видел. Вот, ловушки всяко разные видел. Так что охотники тут охотятся. Тайга здесь как бы под контролем охотников. Вот так и надо. Не надо забрасывать. Надеяться, что рано или поздно птица вернется. А когда свои тропы забрасываешь, он быстро зарастает. Еще быстро гниет. Капканы, вот это все там. Жерди на капканах. Надо постоянно поддерживать. Зачесы обновлять. Вот эти подсады, вот где зарастает это все, вырубать тропинку, чтобы держать в тонусе. И здесь хозяин какой-то есть. Кто-то ходит тут. По осени охотится. Ну вот за целый день, что я, ну как сказать целый день, полдня пока. Но сегодня поход дольше получится, чем прошлый раз. Потому что намного дольше я хожу. Более трудный путь здесь. И за поход ни одного следа я не увидел. Ни зверей, ни птиц, ничего. Только вот дятла я слышал, где-то стучал. И вроде синица еще где-то появлялась. А в остальном прям какая-то глухо, тихо. Только деревья вот так скрипят и все. Прям я рюкзак снял, чтобы отдохнуло плечо, спина. Но и сидеть долго не стану. Надо идти. Нафиг буду искать более прямый путь. Я сейчас уже не буду зигзагами ходить, искать там чагу. Нет, хватит. Тяжелый уже рюкзак. Время много теряю на это. Лучше другой раз налегке, чем вот с ношей на плече искать то, что нету. Просто чаги здесь очень-очень мало. Там дерево, верховая чага. Очень высоко, но надо подойти, посмотреть, может внизу тоже есть. Ну и здесь недалеко еще второе дерево. Вот тут просека. Этот пониже. Этот пониже, хорошо. Сейчас попробуем вот этот достать. Ух. Тяжковато ходить, ребят. На пустырях снег тяжелый. Вот только под елками, как сказать, под елками и в лесу прям как по асфальту идешь, а на пустырях уже все.
снег другой. Этот возьмем. Ну, сейчас еще туда схожу. Нормально. Колбу сразу получил, колбу. Вот первый. Там еще кусок. Да, внизу еще не оказалось, я надеялся. Вон там только хороший. Да, сегодня, ребят, сегодня, в принципе, природа дает мне чагу, но высоко. Дофигища я чаги, конечно, оставил на деревьях. Прям такие огромные куски, но просто физически нереально достать их. Высоко. Ладно, идем дальше. 2 штуки нашел, и то. Фу. Начинаю уставать. Но сейчас нашел какую-то тропинку, по этой тропинке вообще никуда больше не буду в сторону смотреть даже. Буду идти по тропинке. Наверное, эта дорога даже идет какая-то. Вот так. Это не вариант, ребят, что я сегодня прохожу. Такая тактика сбора чаги вообще никуда не годится. Чагу надо собирать, хотя или ягоды, недалеко от техники, чтобы любая техника, скажем, без снега, там на вездеходах или на каракатах или хоть на чем, скажем, выносить рюкзак, чтобы не было так далеко, скажем, до полукилометра, но не больше. А то, что я вот сейчас тащусь, хрен пойми, где этот конец и край. Иду вот по такой типа просеки, и смотрите, вот такие борозды. Очень тяжелый путь. Первый и последний раз я так сделал. Такой марш-бросок сегодня получается. Тяжело. Там еще один глоток осталось в термосе возле саней. Не знаю, когда я дойду до саней, там еще попью. А дороги тут нету, не оказалось. Не знаю, вот там дорогу я показывал. Откуда эта дорога? Туда, может, с той стороны где-то. А здесь, чтобы вот, прям здесь очень сыро, тут дорогу, наверное, не делали. Или эта дорога как-то конная зимняя дорога, очень-очень старая. Но проходит в другом месте, не здесь. О, как же хочется пить, но оставлю еще глоток, чуть позже попью. Ребят, вот смотрите, где я прохожу по просеке. Мне надо вон туда сейчас повернуть. Вот, прям вот так. Видите, как стрелка поворачивается. Вот сюда надо идти. Осталось 392 метра, 400 метров до саней. Вон туда пойдем. Первые следы. Это тут куропатка ходила. Кормилась тут. В ту сторону ушла. Вот. В этих пустырях где-то. Вот. И все. Взлетов не слышал. Где-то, может, и сидит до сих пор. Там дальше густая тайга, ельник. И уже не так далеко нам осталось. Правее возьму. До сих пор еще следы.
У куропатки лапы такие интересные, мохнатые. Вот. И они не проваливаются, по снегу бегают. Здесь пустырь. Какой-то пустырь. Отлично, сейчас, наверное, я уже в свою лыжню увижу. Слева переходил где-то. Отлично, ребят, наконец-то. Да, вон там. Здесь старые следы у охотника. Вот. Капканом охотится тут. А я переходил с утра вон там. За той елкой, которая вот, косо стоит. Там я переходил. Все. В общем, нам уже не так далеко осталось. Наверное, вот так сердце и остановится. Уф, от нагрузки, от всего. Вот смотрите. Такой подъем, но, блин, камус хороший держит. Поднялся. И вот лыжня у охотника. Здесь лыжня. И вон там уже мои сани корытаны. Действительно там, ребят, там я что встречал дорогу, она идет совсем в другую сторону. Хорошо, что я своим путем пошел. Ну, сейчас небольшой перекур и уже буду тащить корыто. Это намного легче, чем на себе. Осталось 1,5 километра. Ну ладно. Вот здесь действительно дорога, она заканчивается. Фу. Капец. Никого не было. Никто не приезжал. Но капканы еще охотник не закрыл, значит, рано или поздно он сюда приедет. Фу. Я тоже дошел наконец-то. Вот так вот. Здесь получается последний перекур. Все. Допью из термоса кофе с молоком. Солнце появлялось в одно время, потом все куда-то ушло. Ну, что сказать, ребят. Сейчас я озвучу. Вот такой круг получился. Это не считая вот прямую дорогу еще 1,5 километра. Вот так я кружил. Вот. Ходил, кружил. Вот. Ну, с дорогой, вот с этой дорогой у меня пока 8 километров 530 метров. Плюс 1,5 километра. Это получается ровно 10 километров сегодня пути у меня будет. Сейчас, в данный момент, я прошел 4 часа 52 минуты. Короче, 4 часа 52 минуты. 8500 прошел. И 1,5 еще остается. 10 километров прошел. Да, надо еще взвесить точно тягу. Давайте взвесим тягу. Сколько там у меня будет тяги. И это, в принципе, или на машине я выключу этот трек, пускай будет там, посчитаю сколько там, ну, примерно 10 километров. Посмотрим, сколько килограмм у меня получилось. Я вам чуть ранее озвучивал, чтобы вы написали, сколько тут у меня тяги. Термос вытащу и уже чисто покажу, сколько у меня веса-то тут. Так, я примерно скажу, что тут 19 килограмм. Не знаю, ошибся или нет. Сейчас все увидим. Тут, смотрите, все по нулям. Все по нулям. Ну и глянем, сколько тут. Неудобно, конечно. Надо ручку что-то придумать. Так, записывает видео. О, блядь, почти угадал.
Память нажму. 17810. Ну, 17,5 примерно. Сейчас, по-моему, будто 18 там показывало. Сейчас еще. О! 17810. Но грубо говоря, ребят, 17,5. Вообще совсем мало. Дома я еще спокойно взвешу. А так показало 17800. Ну, 300 грамм рюкзак скину. Фиг с ним. И получалось 17500. Ну что, давайте итоги сегодняшнего похода. Я уж дальше записывать видео не стану. По дороге обратно пойду и на этом буду фильм заканчивать. Поход получился для меня тяжелым, потому что нелегко. Такой рюкзак на себе просто нелегко таскать по тайге. Можете загрузить себе, скажем, 5-килограммовые пакеты, ну, от сахарного песка. 4-5 килограммовых загрузите и пройдите 10 километров. Ну, минус там 1,5 километра, что налегке с утра шел сюда. И вы начнете понимать, что такое тяжелый рюкзак на спине. Здесь дорога нелегкая, во-первых, была. Чага. Насчет чаги я все, больше сюда не приду. Вот мне хотелось этот угол еще проверить. Я проверил, и больше сюда я не приду. Потому что я посмотрел, убедился, что есть тут какая-то тайга, легко ли ходить или все. Вот это я все взвесил. И, конечно же, можно еще дальше и дальше, но и путь-то нелегкий на себе тащить. Вот. Здесь место такое особое, что чага растет высоко. Верховые чаги, я так назвал. Есть, знаете, вот прям возле корня чаги. Сейчас зимой их не видно. Есть на середине, вот прям удобно собирать. И есть вот сейчас в этом месте, я бы, наверное, сегодня собрал, все 30-35 килограмм. Потому что очень много чаги я видел, очень высоко они. Такие верховые, крупные, большие, прям крупные. Я бы не дотащил бы, пришлось бы 2 раза сходить. Но и фиг с ним, не жалко. Для себя мучать из-за этого, из-за этих копеек, нафиг. Пускай. Кому надо, пусть собирает. Надо собирать на месте, где можно подъехать на технике. Я об этом уже тоже говорил. Вот. Ну, получил удовольствие от похода. Я, вчера уже вечером места не находил. Скорее бы утро и сходить. Вот именно хотелось сходить и все. Сегодня вот я целый день на лыжах. На пустыре ходить тяжело. Потому что вот в прошлый раз я ходил, тяжело уже было. Снег не очень держал. И так же и осталось. Вот на пустыре, где нету деревьев, прям небо и земля, снег хуже держит, чем вот по тайге, да, по тайге, что вот с деревьев упал снег висячий, и он замерз, он просто хорошо стал. Вот. Ну, в остальном, ждите новые походы. Как будет, буду снимать, показывать. Птиц, зверей нету. 11 лет куропатки видел. Хотя
Я думал, здесь где-то увижу след лоща, вообще нету тоже. И здесь кормовая база хреновая оказалась. Слабоватое место, участок. Вот. Все замерзло. Ну и сидеть больше не стану. Надо идти домой. Осталось 1,5 километра. Давайте до новых видео, до новых встреч. Всем хорошего настроения. И ждите новые мои походы. Как будет, буду снимать. А сейчас я буду идти уже тащить сани, волокуши. Шляпень этот корыто. Вот теперь увидели, что такое корыто и что такое ходьба с этими санями по тайге. Чуть наклон и у вас перевернулось все. А я такие препятствия хожу, что, блин, только по ровному месту, по бураницам, по тундре, по ровным озерам, болотам, но не по тайге. Замучаешься. Вот так. Только по ровному месту. Вот мои утренние следы по дороге. А здесь уже росомаха прошла. Перешла мои следы. И в ту сторону. Вот, пожалуйста. Вот они следы. Похожи на медведя. Очень похожи на медведя. С размером ладонь. Вот. И вот так спокойно. Там припрыжку-то есть. Побежал. Вот такой зверек. Но это хищник. Даже, скажу вам, круче медведя, блин. Вот. Не встречал еще его. Следы есть. Следы рыща никогда не видел. Ну, видел, а самого рыща не видел. Как и росомаху. Но это росомаха вон. Там. Давайте поближе вам покажу. Видите? Припрыжку даже. Тык-тык-тык. Я там спокойно опять пошел. Такие следы.